Когда бываешь на даче, очень хочется проводить побольше времени на свежем воздухе, на веранде или в беседке, но зачастую холодно. А вот с такой историей эту проблему можно решить в 2 счета. Эта стильная пирамидальная башня зовется газовым инфракрасным обогревателем. Вы наверняка ее замечали на открытых верандах кафе и ресторанов. Купить такое можно и себе на дачу. Работает от обычного баллона с пропаном. И самое тут интересное — это когда в стеклянной колбе загорается пламя. Действо завораживающее и почти магическое. Кнопка Power включения. Зажимаем в течение 3 секунд. Происходит характерный звук. Повторно зажимаем. И происходит возгорание. О. С помощью 2 кнопок регулятора пламени можно либо опустить до среднего уровня, экономичного уровня, либо с помощью 2 щелчков до максимального уровня нагрева. Устройство передвигается на колесиках, имеет защиту от опрокидывания и датчики контроля газа. Одна такая пирамида способна обогреть пространство диаметром от 5 до 10 метров и создать приятное световое сопровождение. К прибору можно спокойно подносить руки, не обожжетесь. Все тепло выходит наружу из верхней части, на высоте 2,5 метра. Отлично. Ну а газа-то сколько ест? Прибор очень экономичный, максимальная работа в автономном режиме до 50 часов. Стоит такой обогреватель минимум 30 тысяч рублей.